Забота о природе. В аптеках Беларуси появились контейнеры для просроченных лекарств. Теперь после сбора их уничтожают без вреда для экологии. Это в несколько раз уменьшит уровень опасных химикатов в почве. Ангелина Казарцева увидела процесс переработки. С антисептиком, обезболивающим и жаропонижающим пенсионерка Ирина Блажевская ходит в аптеку со своими лекарствами, просроченными, чтобы сдать. Всех знакомых приучает делать так же. Я всем говорю: девчонки, не бросайте, приходите. Если нет, приносите мне в пакетик, потому что соседей много. Есть люди пожилые, которые не могут сами принести. Поэтому я стараюсь собрать и выбросить. Пока таких точек сбора в аптеках немного. Сам проект экспериментальный, но уже сейчас видно, чем больше люди о нем узнают, тем больше просрочки удается собрать. Да и жители охотнее перебирают домашние аптечки. Ведь лекарства, срок годности которых истек, вредны и экологии, и людям. И важно, когда вы хотя бы раз в квартал делаете такую небольшую ревизию домашней аптечки и при выявлении каких-то просроченных лекарств задаете специализированное обращение вместо того, что они попадают в окружающую среду, водопровод и, например, в почву. Каждый месяц за контейнерами приезжает специалист, проверяет вес и смотрит, чтобы не было запрещенных предметов, к примеру, ртутных градусников, шприцев или бытовых отходов. За месяц выходит собрать до 150 килограммов просроченных лекарств. Были разработаны специализированные контейнеры, которые по всем нормам безопасности соответствуют. Также был обучен персонал и был переведен автомобиль специально для транспортировки этих просроченных средств на объект по обезвреживанию. После сбора на утилизацию. Чтобы препараты не попали в землю или воду, их сжигают. В эту печь попадают все медицинские отходы страны. За день она перерабатывает до 800 килограммов медикаментов. На выходе останется только зола. Вреда от нее в десятки раз меньше. У нас получается в результате тот отход, который можно захоронить. Это во-первых. А во-вторых, если говорить в объемах, то уменьшается порядка на 80-85%. То есть со 100 килограмм отходов мы получаем где-то около 15 килограммов золы. Сдать просроченные лекарства в Беларуси можно не только в аптеках, но и в поликлиниках. В будущем планируют увеличить число пунктов сбора. Ангелина Казарцева, Александр Дашук, Мир-24. Медицинские отходы признаны одними из самых опасных для экологии.